Летчики учебного самолета Л-39, который потерпел крушение в Краснодарском крае, успели катапультироваться. Ведутся работы по их поиску. По предварительной информации, летчиков ищут, пишет Интерфакс со ссылкой на собственный источник. ТАСС со ссылкой на оперативные службы Краснодарского края отмечает, что летчики упали в Азовское море. Об их самочувствии пока ничего не известно. Военный самолет Л-39 Минобороны РФ потерпел крушение во время выполнения планового учебно-тренировочного полета 18 октября. Инцидент произошел близ населенного пункта Должанская. Причина случившегося выясняется. Есть версия, что самолет мог рухнуть из-за технической неисправности. На этом все. Канал Политгурман. Пишите ваши комментарии под этим роликом. До свидания.